В городе Игарка, расположенном в жестких условиях севера Красноярского края и окруженном бескрайними просторами сибирской тайги, открывается удивительный мир подземной галереи, где забытое множество веков встречается с настоящим. Это уникальное место, хранящее в себе тайны минувших эпох, стало домом для множества интересных находок, которые сохранились благодаря крепкому, как сталь, морозу вечной мерзлоты, поддерживающему замерзшую природу. Здесь, на глубине 14 метров, температура под землей постоянно колеблется около 5 градусов Цельсия, что создает идеальные условия для сохранения органических материалов на протяжении тысячелетий. Эти уникальные условия позволяют не только примечать, но и активно изучать слои вечной мерзлоты, которые непосредственно влияют на понимание глобальных климатических изменений и экосистемы нашей планеты. В этом подземном музее расположен целый массив реликтового льда, отголоски древних лесов, а также мозаика слоев вечной мерзлоты. Музейная экспозиция, созданная в 1965 году на базе лаборатории вечной мерзлоты, работающей с 1936 года, стала результатом долгих и тщательных исследований, проводимых учеными в этом далеком и загадочном регионе. Этот музей занимает особое место в научной среде, служа важной платформой для изучения геологических и климатических изменений. Но почему именно Игарка стала местом для столь уникального и значимого исследования реликтовых находок, и что делает ее важной для науки? Ответ на этот вопрос уходит корнями в древнюю историю региона, которая еще не до конца раскрыта. В течение тысячелетий, когда климат был менее суров, в этих местах находились густые леса, полные жизни и разнообразия. Эти леса отводили воду, создавали кислород и поддерживали экосистему, наполняя мир своими красками и звуками. Однако позже, когда климатические изменения привели к медленному, но неумолимому снижению температур, эти леса погибли, оставив после себя только обломки прошлого. Официальные данные утверждают, что деревья, найденные в этом районе, были законсервированы в слоях песка и глины около 70 тысяч лет назад, что делает их частью важной экосистемы, существовавшей задолго до появления человека. Однако поддерживать гипотезы о том, каким образом эти организмы могли оказаться в столь суровых условиях и пережить такие изменения за долгие века, остается крайне сложно. Этот вопрос важен не только для самой Игарки, но и для понимания процессов, которые влияли на климат Земли в прошлом и как они могут повториться в будущем. Таким образом, изучение Игарки не просто служит историческими целями, но также имеет огромное значение для современных экологических и климатических исследований. Что касается находок, то здесь речь идет не только о знатных древних деревьях. Под поверхностью также были обнаружены почти целые туши мамонтов, превышающих размеры человека, и их кости, о которых, по легендам, безопасно говорят с некоторым трепетом. Как же получается, что сохранились не только реликты растительного мира, но и останки этих колоссальных животных, когда многие другие формы жизни исчезли? Фактически находки жестко разделены. Деревья находятся в одном контексте, а остатки мамонтов – в другом, что создает значительное поле для дискуссий и исследований. Это порождает многочисленные вопросы, на которые ученые пока не имеют четких фигурных ответов. Непонятно, почему оба типа находок не связываются в единую когерентную картину, несмотря на очевидные факты, что как деревья, так и мамонты могли существовать в одной и той же экосистеме до катастрофических изменений климата. Удивительно, что в научной среде до сих пор нет заключающих теорий, которые могли бы объединить эти находки и предложить единый подход к их изучению.
Все это создает атмосферу неопределенности, в которой продолжают работать исследователи, стремясь открыть новые горизонты понимания. Важно рассмотреть альтернативные версии о событиях, которые могли привести к таким разнообразным и необычным находкам. Некоторые исследователи смело выдвигают гипотезы о катастрофических потопах, которые могли быть вызваны сдвигами полюсов, инерционными волнами или даже падением астероида, который мог изменить климат и экосистему всего региона. Эти суровые изменения в климате могли стать основным фактором в судьбе деревьев и животных. Одной из наиболее подробно изученных гипотез является теория Гроссвальда, которая утверждает, что оледенения в Сибири привели к подпруживанию рек, затоплению приледниковых зон и прорыву вод на запад и восток. Эти катаклизмы могли стать причиной массовой гибели как мамонтов, так и реликтовых лесов. Однако в этой теории возникает множество вопросов, оставляя пространство для споров и новых исследований. Например, как могли стволы деревьев и остатки животных оказаться на столь северных территориях? Почему не произошло плавного стока приледниковых морей, как это могло бы произойти в естественных условиях? Эти непонятные факты поднимают важные вопросы о связи различных климатических явлений и происходящих в регионе изменений. Интересно, что на побережье Северного Ледовитого океана иногда можно увидеть захватывающую картину, когда стволы древних деревьев и бивни мамонтов освобождаются от льда и грунта вечной мерзлоты. Они становятся свидетелями драматических изменений, пережитых нашей планетой за миллионы лет. В книгах конца XIX века встречаются описания целых гор, состоящих из этих деревьев, находящихся на Новосибирских островах, что вызывает привлечение внимания исследователей и историков. Есть свидетельства, что во время экспедиции Русского географического общества РГО на эти острова в августе 2012 года ученые озадачились вопросом, были ли эти стволы приняты штормами с материка, или они обнажились в результате таяния вечной мерзлоты. Научная среда продолжает извлекать уроки из таких наблюдений. Но остается вопрос, как эти находки связаны с другими объектами, найденными в Игарке и по всему сибирскому региону? Это один из множества аспектов, который требует дальнейших исследований и сравнений, чтобы развить целостное понимание происходящего в экосистеме в течение различных исторических периодов. Недавние новости о находке остатка древнего корабля, выведенного из толщи вечной мерзлоты, ставят в тупик ученых и исследователей, задавая вопрос об истории судоходства и мореплавания в этих условиях. Как остов судна оказался под многометровыми слоями замерзшего грунта за столь длительное время? Многие предполагают, что это мог быть результат оползня, который поднял останки на уровень замерзших слоев. Однако такие гипотезы требуют тщательной проверки и документирования целого ряда факторов. Непонятно, как корабль мог так долго сохраняться в условиях вечной мерзлоты, и какой исторический контекст стоит за этим открытием. Это также открывает новый уровень интереса к теме катастрофических изменений климата и их влияния на мореплавание. Мы также можем рассматривать это как еще одну подсказку к раскрытию еще не изученных аспектов прошлых культур и цивилизаций, которые могли обитать на этих терренах. Различные научные подходы и методы исследования не только обогатят наше понимание периода, связанного с кораблем, но и могут дать новые повороты в историю этой охотно замерзшей местности. Возможно, вся эта ситуация является частью более широкой картины катастрофических событий в истории Земли, которая по-прежнему требует объяснений и расследований. Одной из основных гипотез, обсуждаемых в научных кругах, остается предположение о катастрофических выходах воды из недр,
которые могли привести к изменению климата, образованию слоев вечной мерзлоты и одновременно утрате флоры и фауны, что, возможно, является ключом к пониманию многих экосистемных изменений. Однако такая теория требует серьезного научного обоснования, и ее диагностика должна обеспечить глубокое понимание изменений, происходивших на нашей планете. Ученые разрабатывают технологии для более точного анализа и обоснования своих теорий. Кроме того, они работают в тандеме с геологами и климатологами, чтобы исследовать, как различные факторы могли связаться друг с другом и что могло произойти в результате этих процессов. Важно, чтобы место Игарка стало основой для многопланового исследования, так как такого рода междисциплинарный подход может раскрыть много тайн и усилить наше понимание изменений, затрагивающих Землю на протяжении ее истории. В заключение, разнообразие находок и уникальные условия исследований в Игарке открывают целый ряд возможностей для понимания нашего исторического и экологического прошлого. Каждый найденный предмет, каждая кость или кусок дерева – это ключ к разгадке многочисленных тайн, которые стоят за исчезновением мамонтов и реликтовых деревьев. Вопрос о том, как различные находки связаны друг с другом и с глобальными климатическими изменениями, остается открытым, и исследования продолжают быть стимулом для дальнейших научных свершений. Учеными, работающими над находками, был осознан важный момент. Изучение этих объектов не просто служит историческими целями, но также имеет огромное значение для современных экологических и климатических вопросов. Это наглядно демонстрирует, как важен вклад каждой находки в общую картину, позволяя нам соединять разрозненные фрагменты и формировать более полное представление о прошлом. В конечном счете, с помощью науки и технологий мы, возможно, сможем разгадать загадки, остающиеся по сей день в недрах вечной мерзлоты, а значит, мы готовы к открытию новых горизонтов и пониманию нашей планеты.